услышал эту песню и вернулся. В Токио 1969-го, в туман своей юности. К Наока, его прошлое, хрупкая красота утраты. И к Мидако, его настоящее, громкая и требовательная жизнь. Их секс — это крик, попытка пробить стекло одиночества. А в душе каждого колодец, бездонный, как смерть школьного друга. Как удержать то, что не дано удержать? Некоторые лечатся от мира, другие пытаются в него вернуться. И все мы блуждаем в своем норвежском лесу, не зная, куда идти. Только вперед. Мураками не дает ответов. Он дает чувство, грусть, которая очищает. Норвежский лес. Песня об утрате, которая делает нас людьми.